Пане Колісніченко, деякі експерти висловлюють думку, що влада нині навмисне загострює ситуацію для того, щоб перейти до жорсткішої політичної системи замість проводити економічні і політичні реформи. Історичний досвід показує, що коли влада грається з радикальними настроями, погано закінчує ціла країна. Спасибо за вопрос. Сначала я поприветствую студию наших телезрителей. От имени власти, от имени партии, которая победила, я хочу поблагодарить всех граждан Украины за то, что они поддержали партию регионов. И эта партия заслужила того, чтобы ей оказали доверие. Впервые за 20 лет независимости Украины правящая партия получила реальное большинство. И это признали присутствующие. Это первое. Второе. Я хочу поблагодарить и своих избирателей в своем округе Севастополя, потому что, к сожалению, большую часть времени я занимался избирательной кампанией по Украине. Пришлось провести более 200 это, выступлений. Это как-то двусмысленно, к сожалению, а, я Мне не удалось избир... провести больше времени в Севастополе. Понятно. Хотя а, в Севастополе меня избрали без фальсификации и без того, что пытались нам подбросить более тысячи различного рода бумажек, чтобы сорвать наши выборы. Кстати, партия «Удар» в данном случае отличилась. Два председателя участковых комиссий, к сожалению, пытались сорвать избирательную кампанию. Но это, наверное, господин Виталий не знает об этом. Но это технологии, которые мы уже давно проходили и давно об этом забыли. Главное другое. Главное то, что сегодня выиграла Украина. Выборы действительно прошли открыто, честно и демократично. Это для всех понятно и очевидно. Конфликты, которые возникли в нескольких округах, а это ни много ни мало, около 5% от всего того, что произошло по Украине, даже есть такая ошибка статистическая, около 3,5% при социологических исследованиях по Украине. И, к счастью, из пяти округов, по которым предложено провести повторные выборы, всего лишь два представителя партии регионов. Поэтому проблема здесь не совсем во власти, а проблема в политических партиях, которые направили своих людей в участковые избирательные комиссии. В первую очередь, господа из оппозиции, господин Яценюк. Потому что согласно закону о выборах, политические партии, которые были представлены в парламенте, имели право абсолютно формировать... Участковые избирательной комиссии. Они не были сформированы представителями власти, а остальные 30% были сформированы исходя из жребия. Поэтому обвинять власть в том, что где-то в участковых комиссиях, а на каждом округе участковых комиссий было в среднем около 100%. Везде, в каждой комиссии, были представители оппозиции. Вопрос? Как же так получилось, что люди, которые были представлены от имени оппозиции, допустили эти фальсификации, либо провели эти фальсификации, которые были сегодня нам выпечены как проблемы избирательного процесса в Украине? Я считаю, что мы понимаем эти технологии. Когда игра проиграна, нужно как-то объяснить своим сторонникам. При этом мы не считаем, что здесь есть проигравшие. Для нас главное другое, что программа реформ президента Украины Виктора Януковича «Украина для людей» поддержана. Она дальше будет реализована. И в ближайшие два года проект реформ, который был предложен, в тяжелых условиях для Украины будет реализован. И в этом я не сомневаюсь. И то, что большинство в парламенте будет сформировано, тоже нет ни малейшего сомнения. И в том, что господин Шаповал, руководитель Центральной избирательной комиссии и члены Центральной избирательной комиссии работали исключительно в рамках закона, в этом я тоже не сомневаюсь. И рассказ о том, что кто-то пошел и потребовал, чтобы какие-то выборы где-то были признаны действительными. Вы знаете, Учитывая, мы же после 11 уже выступаем, да? Вот два импотента между собой спорят, у кого лучше получается. Доктор сказал, вы знаете, а они что... Они спорят только после 11? Нет, просто детей уже у телевизора нету. Поэтому ему доктор и говорит, ну и что, что кто-то говорит? Ты тоже говори. Поэтому, когда кто-то рассказывает, что где-то чего-то добились, это добился закон, и народ Украины. И слава Богу, что у нас не будет спектаклей, когда толпа определяет будущее страны. Избиратели со своим выбором определились, власть этот выбор приняла. И если бы власти нужно было что-либо фальсифицировать, то это было бы очевидно.